Також я з тобою привезла, жінка сидить чарівна, ось Ольга, Ольга Курносова. Це опозиці... опозиціонер з Москви, жінка, яка е, сьогодні е, дисидент знаходиться в Україні, яка бореться і вірить, що е, в державі Росія також буде е, демократія, і також буде революція, і також, по нашому прикладу, Росія теж буде. Это красиво. А мне горные аплодисменты. Вы Выбачите, я буду разговлять российскую, я разумею, а Я хочу вас поздравить с тем, что вы собрались, потому что на самом деле много человек говорится о том, кто и как борется за идеалы Майдана. На мой взгляд, самый главный идеал Майдана – это взять власть в свои руки. И вот то, что здесь сегодня происходит, съезд уполномоченных, пускай это рабочая встреча, но это вот очень важный шаг, потому что если сам народ, а в Украине, в отличие от России, народ есть, и то, что произошло на Майдане доказалось, что в Украине сформировалась политическая нация. Это, это очень многое. Это то, чем я завидую украинцам белой завистью, что вы смогли это сделать, и я вами очень горжусь. Но для того, чтобы это закрепить, нужно на самом деле взять власть в свои руки, наконец. Не давать больше никому вами манипулировать. И тогда, действительно, Майдан достигнет своих результатов, а глядя на вас, я уверена, что именно так и будет. И если вы разрешите, можно я спеваю державный гимн Украины вместе с вами?